Вот печь-камин, полгода эксплуатации, еще не домыта, высолы из-за воды местной. Это вот мраморная плитка, натуральный мрамор, очень хрупкая вещь, замучился ее класть. Это камин. Здесь вот небольшая сушилочка, чистки. Вот такое монументальное сооружение. Здесь заказчик захотел дымоход прямой, ступенчатый отказался. Получается, труба правее идет. С другой стороны печь. Шведка. Духовка самодельная. Вот духовка. Вот уголок тоже отказался ставить. Это сушилочка. Это вытяжка сварочной камеры. Вот видно. Задвижка прямого хода. Общая задвижка. И вот общая задвижка всей конструкции. Кирпич точил вручную, весь с угловой. Это тоже все вручную, болгаркой. Вот такая вот конструкция. Топка футурована. Шамотным кирпичом. Стенка общая с печкой. При растопке печи вот эти стены вдают тепло в комнату. Вот эти тоже боковые. Вот так вот. Очень довольны.